Надеюсь, стоит на лучшее, готовиться к худшему. Мы видим, то есть мы констатируем, что есть три основные ударные группировки, которые сформированы на сегодняшний день на территории Донбасса. Север Луганской области, Донецкое направление, причем Донецкое самое крупное, хотя основные события вроде происходят в районе Мариуполя, Широкина, однако там наименьшая как раз ударная группировка. Опять-таки она может быть нарощена за счет переброски тактических групп российских войск, поскольку от Новоазовска до границы с Россией не так уж большое расстояние. Самая большая группировка в районе на основе горловского гарнизона, создана боевиками, она может действовать на двух оперативных направлениях. То есть на юго-запад, это район Авдеевка-Пески, и на север Артемовск. На каком фронте, так сказать, начнутся наступательные на действия, мы не можем сказать. Когда именно они начнутся, сказать, начнутся, мы тоже не можем сказать. Но мы констатируем, что ударные инструменты созданы, то есть они могут быть задействованы уже завтра, могут быть на 9 мая, могут быть в июне, в началом где-то. Прогнозировать сложно. Что касается наступления, то мы рассматриваем два основных варианта, то есть сейчас вырываться где-то, допустим, со стороны формирования ЛНР, захватывать части и образовывать для себя же, создавать угрозу попадания в котел, смысла не имеет. Поэтому два основных направления, почему горловская группировка как раз ориентируется на два оперативных направления, могут наступать либо начиная от Донецка и на юг до Мариуполя по этой линии, тем более мы видим сейчас в районе Докучаевска, активно тоже перебрасываются такие группы боевиков и российских наемников, либо на север Донецка и... Северо-Луганская область. Но ну, два основных сценария, которые мы рассматриваем.